Это наша милиция, которая нас должна защищать. Посмотрите, что делают. Посмотрите, что делают. Документы Ты слышишь Подожди, я положу документы. Не трогайте, затримание. Вот это так в ТЦК собирают человека. Просто. Глянь, глянь, что делают. Глянь, что делают. Лянь. Глянь, что делать? Это забирает человека в ТЦК. Даже не дали адвоката вызвать. Блять, и что же делать? Вот это так наша милиция нас защищает. Вот на наши налоги. Вот мы платим, блядь, наши налоги, чтобы вот так вот нас крутили посреди улицы. А, да. Ну, плачь, да дайте человеку адвоката вызвать, бессовестные! Ру, Разве покажи, так документы? можно? Ай, Мадам! Руку. Не сопротивляйтесь! А, а. Руку Дима, Дима! Вы зат... затрымали! Глянь, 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 затрымали, блядь, затрымали! У человека деньги, документы все повыпадало! Ну подожди, я вас, документы! Покажите руку! Свої посвідки. Не знаю, люди документи положить. Старший літератур. посвідчення. руку за спину ви ви да. <звисок> заведіть, виконуйте законну вимогу Що ви делайте? Руку за спину, ви закупівлі положите. Сейчас положите, руку за спину кажу. Руку. Виконуйте закону могу політику. Да я демократу позвоню! Так а какая так, вимога, я вимога, я не пойму. Крут человека по 3 Вимога яка. Вимога яка. В <сёк> ТЦК я, я ко... везут Человек попросил адвокату позвонить Вы дали человеку позвонить адвокату? Человек попросил Руку заведи за спину Руку сломайте Выконывайте законную вымогу полиции Это так в ТЦК собирают Что вы делаете? Что ты толкаешь? Толкает Вот это так в ТЦК забирает человека Зачем его взяли? не Документы не показал. Не, он, он, он документы показал. Он попросил адвокату позвонить, дать. Выкинули телефон и кошелек, кто Руку заведи за спину. Трапало, заломали человека посреди белого дня. Не дали даже адвокату позвонить. Он проходит в Так человек попросил позвонить. Да, руку сломаешь. 4 экипажа 4-5-2. Далее. Люди на суда. Нет, постанова суда. подожди. Ты сегодня... Люди людину за розшук. Постанова суда. Руку на руку! Забавишь. Руку сломаешь! врожке. руку на Руку Люди Не надо ломать руки, я волонтер, я еще постановую. Заведи трубу за 200 трассы, преступник. Зачем вам? Он же не преступник. Так не дали даже в закату позвонить. Он говорит, я позвоню. Его заломали, попросали телефон и кашики все на свете.